Доброго дня! С вами фитошкола Дивея и я, Ольга Спиридонова. И мы продолжаем собирать наши летние дары, которые помогают нашему здоровью. Вот это вот чудесное растение. Я думаю, очень многие из вас его знают и узнали. Это одно из моих любимейших растений. Это чебрец. Чудесный, душистый, ароматный, такой бальзамическо-смолистый аромат. Я его просто обожаю добавлять в подушечки. Да, вы знаете, такая подушечка китайского императора из трав, которая помогает хорошо засыпать, хорошо помогает высыпаться, отдыхать. И одним из ее составляющих был в том числе и чабрец. Но помимо этого у него есть очень много других целебных свойств. Чабрец – это в первую очередь успокаивающее растение, но он используется так же, как и противокашлевое. При бронхитах, пневмониях это очень актуально сейчас, да, вот в эти последние годы, когда у нас, наверное, уже каждый первый, не каждый второй знает, что такое пневмония, знает, чем лечиться от кашля. Так вот, чабрец чем хорош? Он обладает и противовирусным, и откашливающим, да, таким противокашлевым свойством. За это мы его очень и очень любим. Также чабрец годится для ухаживания за кожей, за волосами. Да, он очень хорошо подходит для ополаскивания волос, помогает справляться с перхотью, помогает справляться с излишним ожирением корней волос. Также он хорошо идет в лосьоны, потому что помогает справиться с воспалительными заболеваниями кожи. Ну и вот то, собственно говоря, за что мы его любим, вот этот вот душистый аромат, который у нас дает своеобразный такой привкус и чаям, и подушечкам, и также можем его использовать в красивые сухие букетики. Вот такое чудесное растение. У нас его растет очень много, у нас заросшие все поля, и мы его собираем и отправляем в подарок всем, кто с нами близко дружит. Дружит с фитошколой Дивея и со мной лично. Будьте здоровы!